Со страхом Божиим и верою приступите. Благослови Святого имя Господне, Бог Господь и явился нам. Молимся, причастники, верую в Господи и исповедую, как ты есть воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедший в мир грешно, спасет их, и первый есть мать. Ище верую, косе есть самое пречистое тело, та самая честная кровь, что молюсь Бога тебе, помилуй меня, и проси мне вся прегрешение мое. Вольно и невольно, за словом же дело же, ведение и неведение, сподобь мне судено причаститься пречистых твоих таинств, во исцеление грехов моих и жизнь вечную, аминь. Вечере твоей тайны, не сыне Божий, причастниками меня прими, не по врагом тайну поверь, мило обзанье тебе дам я каюда, ну-ка, разбойник, исповедуй тебя, помилуй меня, Господи, во царстве твоем. Да не в суд или в осуждение будет мне причащение пречистых твоих тайн, но во исцеление души и тела. Аминь. Thank you.
Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков.
спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполни церкви Твое, сохрани святи любящие благолепие дому Твоего. Ты тех воспасай божественные силы, не остави нас, уповающих на Тебя. Мир, мир и Твоему дару, и церковь, Твоим священникам, и всем людям Твоим. Яко всякое, да не благо всяк, дар совершен, сходясь свыше Тебе славу, воссылаем Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Господи, похвалится душа моя, да услышит крути и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его вкупе. Взыска Господа и услыша мя, и от все скорби моих избавь мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Си нищий воззвай, Господь, услышай, и от всех скорбей его спаси. Ополчится ангел Господень, окрест боящихся Его, и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает нань. Бойтесь Господа все сердце Его, яко не слишения боящимся Его, Бога тем нищавший и залхаша. Взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. Кто из человека тяй живут, любя не видите благи. Будет же язык твой озлоб, и усне твои же не глаголотиси. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господина праведные, и уши Его молитвы, и церкви Господина, творящие злая. Веже потребите от земли памяти, вас ваше праведнее Господь услышает, и от всех скорбей их избавит. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости, ни едино не сокрушится. Смерть грешников люто, и ненавидящие праведного прегрешал. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, Бога благодатью человека любим всегда, ныне присно и во веки веков. Аминь.
Христе, Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных персифальных апостолов, преподобных богоносцев, отец наших, и живо святых отца нашего, Иоанна, архиепископа Константинограда Златоустого, и святаго, святителя Спиридона Тремифутского, его же и памятный не совершаем, святых праведный Богу Отец Акимана и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит.